изучить все энергетическое устройство человека – это задача не из легких. И этому нужно посвятить всю свою жизнь. И этим занимаются только те, кто специализируется именно вот на энергетическом устройстве человека. Нам же нужно немножко другое. Нам нужно привести в порядок нашу энергетику, наше физическое тело, наша ментальная составляющая, чтобы была в порядке. И потом развиваться внутри устойчивого, благополучного конструкта нашего, устойчивого жилища. И для этого мы будем изучать самые базовые, самые фундаментальные, самые крупные структуры нашего энергетического устройства и будем их развивать. А когда они придут в порядок, когда энергия будет наполнена, будет плавно течь, будет высокого уровня энергетического, то тогда и вся конструкция вся подтянется. Это будет автоматически от нас, в общем-то, от нашего внимания сильно зависеть не будет. И вслед за этим подтянется и физическое тело, и подготовится база для развития нашей духовной и ментальной, и всей ментальной части. Что же мы будем рассматривать вообще во всей нашей практике цигун, которая сейчас будет на этом этапе, на втором, на третьем, на четвертом. Сейчас давайте посмотрим. Мы с вами уже знаем и практиковали, и даже там очень активно работали. Это ся дантянь, нижний дантянь. Там мы храним свой шар, там мы занимаемся преобразованием энергии, внешней энергии тумана низкого уровня в более высокий уровень, это энергия огня. И еще мы активизировали наши точки Лаогун на ладонях и точки Инцюань в стопах. Также мы слегка коснулись вопросов точки Хуэинь и уже стали развивать и активизировать хотя бы только на физическом плане нашу точку Байхуэй. Давайте посмотрим теперь, что дальше. Что за конструкция у нас впереди. Цигун занимается тремя дантянями. Нижний находится в области, там, где у нас, в общем-то, такие физиологические вещи. Это выделительная система, пищеварительная система и мочеполовая система. А также там находится центр тяжести нашего физического тела. И занимаясь там, практикуя, энергетически активизируя все, мы занимаемся в большей степени, можно сказать, материальной нашей вещью, жизненной нашей вещью. Это наше физическое здоровье, в первую очередь, наша равновесность и наша такая энергия базовая и та, которая обеспечивает нам материальное благополучие, скажем. Средний дантянь, джун дантянь, он находится уже в области, там, где солнечное сплетение, чуть выше. Там, где у нас сердце, солнечное сплетение, легкие, то, что уже более воздушное, более такое тонкое, более такое нервное. Но присутствует и пищеварительная система, пищевод, желудок. И можно сказать, что занимаясь, практикуя в области среднего дантяня, мы занимаемся как и материальной составляющей нашей структуры, так и уже, можно сказать, чувственной частью, потому что здесь очень сильно эмоционально активизируются все процессы. Мы будем более тонкие в плане эмоций на первых порах. Шан дантянь находится в области, там, где у нас находится головной мозг. Активизируя энергию там и очень сильно повышая ее, мы тем самым начинаем лучше питать наш головной мозг, который в конце концов начинает хорошо управлять, лучше управлять нашей физической частью и нашей энергетикой, такой базовой низовой энергетикой. Также начинают развиваться или пробуждаться ментальные способности, которые в таком у нас спящем состоянии находятся. И мы становимся умнее, активнее и более ментально развитые. И пробуждаются такие вещи, как разум, дух, и потом создаются условия для духовного пробуждения, для пробуждения души, проявления в большей степени и выхода ее на поверхность, на вершину.
Эти три дантяня соединяются между собой пронизывающим каналом, так называемым, который проходит не только от верхнего дантяня к нижнему, но и доходит до точки Байхуэй и до точки Хуэинь внизу. И этот пронизывающий канал позволяет двигаться энергии вертикально. Особенно это очень помогает в нашей практике, когда мы перемещаем наш шар от одного дантяня к другому. Если мы активизируем и наши точки будут свободно получать энергию сверху и энергию снизу, то мы тем самым замкнем вот этот процесс, который заключается в том, что энергия снизу сквозь нас проходит, энергия сверху сквозь нас проходит, и она будет стремиться по этому каналу и более активно и мощно будет проходить. И тем самым мы все больше и больше будем напитываться этой энергетикой, которая нам нужна. На начальном этапе мы можем набрать только энергию, находясь в потоке, специальное упражнение. А чем дальше, тем выше мы будем это уже делать в таком перманентном, в постоянном режиме, и это будет намного легче. И хорошая новость, то что на верхних уровнях практики цигун уже не нужно висеть в потоке, набирать энергию в этом упражнении. Оно будет идти постоянно. И энергия будет намного более высокого качества, потому что наша вся энергетическая структура поднимется, наша ментальная часть, мы вообще как система все станем выше и получим доступ к более высоким уровням энергии. Вот эти ключевые узлы нам нужно развивать. Помимо этого, у нас с вами, если помните, есть еще два сосуда, которые образуют между собой малый небесный круг. Это тоже важные элементы, которые мы тоже будем все время поддерживать и все время активизировать. И по пути малого небесного круга есть много точек, которые, как мы уже раньше говорили, когда занимались практикой малый небесный круг, мы говорили, что эти точки, если они открыты, они позволяют лучше и свободнее набирать энергию. А если они закрыты, то они создают проблемы для вращения, для движения энергии по этим сосудам Дженмай и Думай, образуют заставы. И вот их мы тоже будем раскрывать. И как мы уже обсуждали, то, что вообще основная задача, ее можно сформулировать следующим образом. Нам нужно как можно тоньше стать, как можно больше истончить границу между нами и окружающей энергетической средой. И поэтому мы в этот раз, уже на этом этапе, будем практиковать дыхание кожей, превращать нашу физическую кожу, она будет себя чувствовать лучше, но речь идет о нашей энергетической границе внешней. Мы будем через нее как можно больше получать энергии и выдавать ее, и тем самым эти стенки начнут быть более такими проводящими. Вот такой у нас блок впереди. Будем начинать. Работа большая. Как мы уже говорили, вокруг нас разлито много различной энергии, различной по своей структуре и по своей частоте колебания. Это цигун ее делят на энергию тумана, энергию огня, энергию света. И это такие большие пласты, которые в свою очередь имеют различные тоже уровни. Может быть, энергия тумана совсем густая и вообще практически неподвижная, или уже на грани энергии огня, она вроде бы туман, вроде бы огонь. Уже такая самая активная часть тумана. И то же самое касается и огня, и то же самое касается света. И вот сейчас у нас, если мы хорошо занимались, практиковали на первом этапе, то наша энергия в шаре уже достигла довольно-таки высоких уровней огня. И сейчас мы, начиная практиковать уже в области джунвантяня, мы уже переходим к энергии света, повышаем эту нашу энергию. И тем самым она будет не только в шаре у нас, но и во всей нашей структуре. Начинаем мы, как и на предыдущем этапе, с подготовительных упражнений, только добавляем еще одно подготовительное упражнение, которое мы с вами разобрали в предыдущем видео из практики Сисудзин, для того, чтобы активизировать хотя бы на физическом плане эту область, которая называется небесные врата, Тианмен.
Потом набираем энергию уже более высокого уровня. Практикуя на первом этапе, у нас наш шар находился где-то на плюс-минус в области нижнего дантяня. А потом он начал стремиться вверх. И это первый сигнал к тому, что нам уже переходить пора на второй уровень, на котором мы сейчас с вами находимся. И в этот раз уже набор энергии, шар висит где-то здесь, на уровне среднего дантяня. Потом, когда энергия, общая наша энергия станет более высокой, и в шаре будет, соответственно, более высокая, мы получим доступ к более высоким энергиям, и они будут стремиться поднять наш шар еще выше. Это будет означать, что мы готовы для практики третьего этапа. Пока же мы начнем работать здесь.
Thank you.